La base de la santé, c'est la bonne circulation de l'énergie dans les lignes énergétiques de notre corps. Основа здоровья – это правильная циркуляция по энергии, по энергетическим линиям в нашем теле. Et si cette énergie ne circule pas harmonieusement dans les lignes énergétiques, И если эта энергия не гармонично циркулирует по энергетическим линиям в нашем теле, cela va créer effectivement des blocages. это создает на самом деле блоки. Et ce sont ces blocages qui sont à l'origine de tous les troubles, qu'ils soient physiques ou psychologiques, que nous pouvons avoir. И вот эти блоки являются источником всех нарушений, которые у нас могут быть, будь то ли физические или эмоциональные. Et nous avons compris aussi que le but des techniques énergétiques, И вы тоже поняли, что цель энергетических техник ce sera effectivement d'arriver à relancer le flux de l'énergie à l'intérieur des lignes énergétiques. в том, чтобы снова запускать эту энергию по энергетическим линиям в нашем теле. Pour faire disparaître ces troubles. Для того, чтобы эти нарушения исчезли. Et nous avons beaucoup entendu parler d'émotions négatives, de pensées négatives. Мы много слышали о негативных эмоциях и мыслях. Ce sont deux choses qui typiquement sont à la base de ces perturbations dans nos lignes énergétiques. Вот две вещи, которые являются основой, одной из основ нарушений по нашим энергетическим линиям. Потому что сегодня, Quand j'entends le chien aboyer, когда я слышу, как лает собака, je me rappelle plus que quand j'étais tout petit, je me suis fait mordre я не вспоминаю эту ситуацию, когда меня собака par un укусила. chien. Ça, j'ai oublié. Это я уже забыл. C'est mis dans un des coins de mon être. Это помещено в какой-то уголок моего существа. Et ça constitue aujourd'hui comme une perturbation И сегодня это составляет нарушение, que nous qualifions de non intégré, которое мы квалифицируем как неизлеченное, неинтегрированное. parce que mise dans un espace de mon être, par exemple dans l'inconscient, Потому что когда оно помещено где-то в пространстве моего существа, например, в бессознательном, dès qu'un chien aboie, когда только собака лает, la perturbation là, ici, dans mon être, qu'est-ce qu'elle fait? нарушение здесь, в моем существе, что оно делает? Elle résonne tout de suite à ce qui se passe, Оно тут же реагирует на то, что au происходит, chien qui aboie, резонирует на собаку, которая лает, et elle m'impose de réagir d'une certaine façon. и заставляет меня действовать определенным образом, навязывает. Le protocole Mudra Vision Expression Протокол мудрое видение выражения permet позволяет de recontacter ces événements снова войти в контакт с этими событиями, qui sont à l'origine de ces perturbations non intégrées. которые лежат в основе этих нарушений неисцеленных, Alors qu'habituellement, ces événements sont quasi inaccessibles par certaines thérapies qu'on utilise, тогда как обычно эти нарушения практически недоступны другими техниками определенными, которые le мы Mudra используем. Vision Expression permet un accès rapide à ces événements du passé qui sont non guéris, non assimilés. Мудрое видение выражения дает быстрый доступ к этим событиям нарушенным, неисцеленным. Et la vision de comment on fait une première fois. Мы просто повторим тот этап первый, который мы проводили сегодня утром, как будто мы не проводили сегодня утром, как будто самый первый раз. On va demander à Genia de prendre le Mudra Vision. Мы просим Женю применять мудровидение. Voilà, tu mets la main derrière. Voilà. Et on va rester dans cette position pendant 4 minutes. И останемся в этой позиции в течение 4 минут. Et on va simplement activer la pensée. И мы просто активизируем мышление. Et elle va répéter. И она повторяет. Je mérite de vivre. Я заслуживаю жить. Я заслуживаю жить. Je peux accepter l'amour, Я могу принимать любовь, Я могу принимать любовь, l'aide помощь et la guérison. и исцеление. и исцеление. Voilà. Et tu restes
4 minutes. И осталось 4 минуты.